Имея три ресторана, я каждый божий день готовлю. Я люблю, когда в доме есть запах еды. Найстрашніше, що для тебе було життя, це переїзды. Когда я переехала в 2014 году в Украину с Арменії, было мне очень тяжело. Я Одесу очень полюбила, очень И одесса меня приняли. А ты знаешь армянские традиции, как они выходят замуж? Заходят, выбирают себе будущую жену. И он меня выбрал. Почему ты на вид Я могла сказать нет. Но я почему-то сказала да. У меня много энергии, и он сам понимал, что мне надо куда-то это деть. И мама, и Жинка, и ресторатор. И армянка. И армянка. Я самостоятельно всегда свои бизнесы открывала. Боже, что за бизнес? Вот ты так это все считаешь. Я говорю, знаешь, мне нравится этот бизнес. Я не люблю ныть, я не люблю грустить. Даже сидеть и думать, а я такая бедная. Нет, у меня силы есть и грустить времени нет. Страх не по Давай. Приятного аппетита. Спасибо, тебе тоже. <свят> Всім привіт! Ми продовжуємо знімати рубрику про готовку їди, а також розмови особистих відносин, спираючись на життєвий досвід. Сьогодні у мене в гостях рестораторка, мама двох дітей та найгарніша армянка Одещини Анаїд Карапетян. Привіт! Привіт! Так як ти армянка, ти спілкуєшся на старославянської мови і це приймається. Я буду розмовляти на державної мові, тому що ми. Виходимо на просторах нашої країни. Сьогодні пропоную, щоб ми приготували борщ. Це одна із моїх найулюбленіших страв. Але до цього я хотів би зрозуміти, як ти себе позиціонуєш, тому що я вже тебе представив як матір двох дітей. А треба більш детальніше зрозуміти, як ти сама власне себе позиціонуєш. І мама, і жінка, і ресторатор, і бізнесвумен, і армянка. І армянка. армяне это все ж таки більш такі родинні люди. Почнемо с дитинства. Якщо ты маєш на снагу займатися на сегодняшний день бизнесом, семьей, то напевно це пішло від родины. тому хотелось бы почути про твоє дитинство. Я родилась и выросла в Армении, во втором городе Ленинакан. Ну, ты слышал, да, наверное, про землетрясение а -а -а. в нашем городе, это в 88 году. Мне исполнилось 18, вышла замуж. А мой муж уже с 15 лет жил в Северодонецке и Луганской области. И я вышла замуж. А ты знаешь армянские традиции, как они выходят замуж? Нет. 20 лет назад они были актуальны, а сейчас нет. И как это? Если ты не живешь в Армении, а даже если ты живешь в Армении, ты прилетаешь в свой родной город. У нас педагогический самый популярный на тот момент был университет в нашем городе. Я там училась. И обязательно, вот по традиции, да, приезжают. Заходят, выбирают себе будущую жену. Вот такие у нас традиции. На тот момент мой муж выбрал меня. Не, вот такие. Это, это было лет 20 назад. Нельзя было встречаться. Вот это любовь морковь, это все тайна, тайна, тайна. Сейчас, конечно, более так спокойнее. И он меня видел, выбрал. День помолвки познакомилась с ним. И. Не удивляйся. И. Нормально. Из скольких и разу? 20 лет. Круто. Много, да? Вот так вышла замуж. Переехала в Северодонецк. Это было в 2004 году. Было тяжело, очень даже. А в 2014 году уже переехали в Одессу. 10 лет жила в Северодонецке, наверное, даже 11 до 2014 года. Потом переехали в Одессу. Я осталась и открыла радиоактив в 2016 бар. году. Да. Кальянный бар, Цельянный я, я бар, я помню, бар на Али Аркадии. Вот скоро у меня будет там ремонт, ребрендинг. Uh -huh. Уже пора. 8,5 с половиной лет очень успешный проект, было очень-очень тяжело, бизнес для меня, я не знала этот бизнес вообще. Передумала раза сто, почему я влезла, потом училась, потом смотрела, потом спрашивала. Ну, тобто И... тебе то есть у тебя были какие-то помилки, на которых ты училась самостоятельно, правильно? Да, да, самостоятельно. Ты как вообще ставишься до такого понятия, что научиться на своих о помолках, о на чужих. Ну, скажу, не, да? Лучше на своих, знаешь, я уже это поняла. Надо просто подчеркнуть еще, знаешь, что очень многие не знают, город Северодонецк в 2014 году завоевали сепаратисты, но угу. через два месяца вернули наши украинцы и стал областным центром Луганской области вместо Луганска. То есть это не то, что в территории, завоеванную территорию мы вернулись. Вот мой муж вернулся, я осталась уже в Одессе, уже не вернулась в 2014 угу. году. То есть что многие, наверное, подчеркнуть, это многие думают, что... Це Луганська область, значить, той территории осталось, і ми продолжали работать. Ні, це не так було. А зараз вже завоювали окончательно, і ми туди більше не вернулись. Тоді я хочу трошки повернутися до чоловіка, так да, угу. і насправді ці традиції, коли ти тебе видають заміж, і ти можеш не розуміти взагалі, що це за людина. Чи можливо, по-перше, угу. було тобі відмовитись, або чому ти не відмовилась? Я могла сказати, ні, Вибор... Голоса и было у меня, но я почему-то сказала да. <laughs> не, я могла бы сказать нет, я бы могла не согласиться. Это не то, что, знаешь, вот это просто обязательно и все нет. Я сказала да, вышла замуж. Мы э, с ним, скажем так, до свадьбы помолвленные встречались, наверное, целый месяц. И свадьба. И переехала в Северодонецк. сумуешь за местом ты, например, или после того, как переехала в Одессу, ты уже полностью Адаптировалась тут и нет, это был такой стресс, второй стресс. Когда я переехала в 2014 году в Украину с Армении, да, было мне очень тяжело. А потом я привыкла в Северодонецке, я уже так почувствовала, что я хочу здесь жить. И только я это все поняла, привыкла. И в 2014 году пришлось переехать уже в Одессу. Угу. И также все это я почувствовала в Одессе, полюбила очень. Одессу очень полюбила. Раньше не была здесь ни разу. У вас двое детей, да? Да, двое детей. Девочки. А, Две д... девочки. Хочет детей Да, еще? да, очень. Це... Времени нет. Когда появится дитина, она найдется, то это время. Сразу. Как да. ты пришла до самореализации? Что, в целом, руководство на это? Всегда была самостоятельной, еще в детстве. В строгой семье выросла, но была всегда самостоятельная. Было свое мнение, вышла замуж, у меня муж как бы, наверное, долго жил в Украине, у него не было вот эти армянские. Женщина должна только дома сидеть, хотя сейчас тоже этого нету. И у меня много энергии, и он сам понимал, что мне надо куда-то это деть. Ага. Да, я самостоятельно всегда свои бизнесы открывала практически. Чем я хочу заниматься, это всегда я сама выбирала и сама находила. Ну, советовалась всегда с мужем там, рассказывала, что у меня такие идеи и все. Он всегда поддерживал, никогда не останавливал. Но я их ре реализовала сама. Я не нуждалась в ни в чем. Но я нуждалась, знаешь, в чем? Я себя не видела только роли мамы, домохозяйки. Я это все делаю, понимаешь? Имея три ресторана, я каждый божий день готовлю. Это могут подтвердить все. Я не приумелечу. Тебе нравится готовить або это гостиница какая-то Во-первых, я люблю, когда в доме есть запах еды. Угу. Вот это знаешь, это что означает? Означает, что у тебя живой дом. Уют. Уют. А потом у меня дети, они такие, что... Вот младшая очень любит хачапури, хинкали. Милочка, говорю, Соль, а что вот перед школой... Ну, она уже собирается домой. Пишет, мама, что у нас дома есть кушать. Если я два дня подряд что-то из ресторана своих там, или с или с везу, да? А на третий день мне уже пишет: мне не надо, тогда я что-нибудь придумаю. Вот эта фраза мне уже, как это ты что-то придумаешь? И мама бросает все и всех, поднимается домой, кашу, кушать готовит. Вот так. Если есть энергии, если есть понятие, я считаю, что женщина должна развиваться. Женщина не должна дома сидеть и кушать, готовить. Что значит кушать, готовить? Я вот кушать, готовить, я могу за час готовить и десерт, и блюда, и все, что хочешь. Быстро, быстро, быстро. Конечно, мне по уборке помогают мои Ирочки две, но вот это не люблю, честно, не люблю. Если так, попередньо почути, то найстрашніше, что для тебя было с життя это переезды. Чем ты підіймала настроение, например, возможно, у тебя... Ну, первый год, наверное, ни с чем. Я часто ехала в Северодонецк, я понимала, что мне надо, я посадила детей в машину и ехала. Я говорю, нет, надо дома побыть. Там же своя квартира, здесь мы снимали достаточно долго, пока не понимали, будем здесь жить. Останемся в Одессе или нет. Год я не могла себя найти. Потеряла второй раз, как и первый раз, когда переехала в Северодонецк Я всегда была такая активная, знаешь, организовала. Но когда переехала, плохо знала язык, больше на английском разговаривала, чем на русском. А потом потихоньку-потихоньку привыкла. А когда второй раз переехала. Знаешь, я уже поняла, что это судьба. <laughs> я Одессу очень полюбила, очень хороший город. И Одесса меня приняла очень хорошо. Я это видела и поняла, что это мой город. Я останусь тут жить. Потом приобрели квартиру уже, бизнесы пошли. Нет, бизнесы открылись, потом квартиру. Ты керуешь рестораном, або ты, ну, их властница? тебя. Нет, властница. Я властница своих ресторанов, также и управляющий компаньон. Если есть у меня проекты, где есть компаньон, значит, еще и управляющий. Вот. У меня в планах очень много. И отдельно есть проекты, там, где я буду участвовать как отдельный не властный, а управляющий компаньон. Но в основном я открываю свои рестораны. Так, такое интересное питание Чем человек может б на сходы для. Створювання нових проєктів, і, ну, скажімо так, він спокійно себе відчуває, коли ти постійно може займатися роботою, може у нього є якісь рівності або розуміння того, що він повинен більше бути уважним, коли ти займаєшся власним бізнесом. Вот это, мабуть, йому бы понравился этот питання. Ні, він не участвует в моїх проєктах, Он строитель, точно не ресторатор, поддерживает, помогает во многом. Такие технические, строительные все вопросы. Сначала не понимал. Говорит, боже, что за бизнес, вот и так это все считаешь, вот сидишь дома, целыми днями что-то там делаете, то на работе, а дальше дома отчеты читаешь. Я говорю, ну, знаешь, ну, мне нравится этот бизнес, он не верил. Потом, когда начал смотреть, вникать, понял, что бизнес очень интересный, но достаточно тяжелый. Он часто говорит, ты очень много работаешь, мало я тебя вижу, у нас нет времени пойти вместе попить вина. Ага. Это есть у нас всегда дома эти разговоры. То есть это... большевин задает эти питания, да? Да. Не, он часто, вот, конечно, это есть, но понимает. Вот плюс в том, что он понимает, что реально у меня нет времени. Но я когда нахожу время, я хочу быть семьей все вместе. Как бы детей, родителей, муж. Друзья, мы всех собираем сразу, говорю, у меня есть сегодня выходной. Я сама себе там, по воскресеньям семейный день. Говорю, сегодня все, меня не трогайте. Ну не совсем получается. Полдня я работаю, а полдня уже дома. Сегодня, выбрать, да? Ну, допустим, как сегодня. Семейный день, но надо семье передать тогда больше будет. Покормить. Да. Был вопрос, он ревнует или нет? Да, вот ревность, это в загороде. Ревнует очень сильно. Я вижу. Прямо каждый про Ну не прямо, но но я вижу, прямо такой звонит а ты где? Ну я что, где я должна быть? Я в трех заведениях своих. Или там, или там, или там. А ты где? Ну, Альмио. Хорошо, я сейчас подъеду, мы с тобой кофе попьем. Ну, я сейчас буду выезжать. А ты чего так быстро выезжаешь, когда я буду ехать? Знаешь, такие вопросы бывают. Ну, он ревник, да. Окей, добрый. А ты ревнуешь человека? Ні, часу у мене немає. Ні, насправді, як ну, є моменти, звісно, рівнуєш. Ні, ну я думаю, що це з цього витікає, тому що, якщо ти більш стабільніша, і він може це відчувати, якраз таки, з твого спокою, чому ти більш спокійна. Знаешь, что мы уже приобрели? Ну, 20 лет живем Ну да, вот с 20 це... лет это немало. Если у нас есть какое-то свободное время, мы на это тратим, на где-то посидеть или дома что-то приготовить, поужинать красиво, но не разбираться. Кто, что, почему... На вытрачатый час на дырныцы, короче. А выяснение точно. отношений? Это точно, да. Этого уже практически нет. А, до когда ты принимаешь решения какие-то, вот, стосовно каких-то действий, что тебе нужно, куда-то ты советуешься с ним? Да. Частенько, но не могу сказать, что всегда. Ну, сегодня неделя, и ты поехала заниматься... Ты с ним нравилась в взагалі, потрібно тебе это или нет? я ему сказала, у него были планы на сегодня, я сказала, что я у меня их не получается. Да, я их случайно поменяла. Знаешь, что в нем нравится? Что он меня не останавливает. Ага. Он не останавливает, он поддерживает. значит, он отримует кайф и твоей самореализации. Есть такое, да, всегда у него это было. А когда тебя останавливают, и когда ты что-то хочешь, и не получается, потому что тебя остановили, не знаю, я я люблю свободу. Ты взагалі, ти ты зачем ж гон, гонишься в зале? Або что ты робишь, это больше такая простая история. Або тебе хочется, может, і и каждый раз сделать что-то краше. Второй вариант. <laughs> Точно, да. <laughs> Были моменты в моей жизни, когда я себе поставила задачу быть самостоятельной, ни от кого не зависеть. Я очень много занимаюсь собой. Самореализация. Очень много трачу на себя время. Учусь, учусь. Нет, психологии, не, наверное, нет, но больше я вот покупаю курсы, слушаю, читаю. Користуюсь, я бы користувалась колись послугами психолога. Так так нет, нет. Это было не потрібно? Або... Я не люблю рассказать о своих проблемах. Ну, то, Тем более не знаю... Ну, есть человеку. кому рассказать, просто, я думаю... Нет, я, я особо и не рассказываю. Ага. Я решаю свои вопросы проблемы. Даже если это во мне что-то, да. и я чувствую, что я нуждаюсь в помощи, я об этом стараюсь не говорить ни с кем, но я стараюсь этот вопрос в себе решить в ближайшее время, потому что я не люблю ныть, я не люблю грустить, я не люблю даже сидеть и думать, а я такая бедная. Нет. У меня силы есть, энергии есть. И грустить времени нету. Ну и все, как бы я начинаю сама собой, знаешь, вот это у меня, когда говорят психолог или что-то. Это правильно, очень многие идут, потому что они ну, не могут сами да. с собой разбираться. Я сама собой всегда разбираюсь: Там... что мне нужно, почему так стало и как выйти из этой ситуации. Все. хотелось бы от тебя почути пораду для современных женщин, что треба делать для того, чтобы быть трошки похожей на тебя. Знаешь, ну, по своему опыту могу сказать, что никогда не останавливаться и никогда не теряться. Это потому, что когда ты теряешься, ты теряешься и не понимаешь, с чего начинать. И на этом этапе ты можешь очень долго останавливаться. По личному своему опыту могу сказать, что когда у тебя есть какая-то цель, может, даже вот, знаешь, когда бывают жизненные трудности, это на тот момент, когда ты сидишь и говоришь, боже, я самый несчастный человек, этот момент и тебе дает понятие, не надо долго сидеть и думать, боже, я самая несчастная. А вот поставить себе задачу, а как выйти из этого? А как идти вперед? А как доказать? Доказать, что я умею. Не доказать остальным. Потому что у меня в период в жизни было доказать всем, что я могу, я умею, я самостоятельная, я умная. Нет. А когда я достигла и повернулась назад, я не видела тех людей, для кого я это старалась кроме себя. Я видела, посмотрела: ну, ради вас, что ли, я старалась. Нет, я поняла, что я для себя старалась. И никогда не надеяться ни на кого. Потому что жизнь это хорошо, когда у тебя есть доверенный человек рядом, который всегда в любой момент будет рядом. А когда ты, а... боч, вот хочу перебить, ты когда ты поняла, что ты сама для себя старалась? Я поставила цель себе пойти вперед, заниматься любимым делом, не зависеть ни от кого. Нет, не, вот. не, не заниматься. А вот когда на деле ты поняла, что все, что ты робишь, ты робишь больше для себя. Когда я это, да? Вот, но мне Когда… просто такие моменты. Это так автоматически получилось. Сначала вроде думала себя доказать для всех, что я к чему-то добилась, а когда то, что даже вот маленькое достижение, я не говорю, что прям, я не знаю, такое достижение, маленькое достижение, которое, и ты понимаешь, что ты сам это сделал, да, вот ты достиг, и ты кайфуешь, вот ты сказал, да, я кайфую от своей работы, я кайфую от своей команды, я кайфую то, что я делаю, да, тяжело, да, и все, наверное, тоже понимают в это нынешнее время вести бизнес – это крайне тяжело. Но не от этого кайфую. И когда ты понимаешь, что то, что ты сделал, и какой путь ты прошел, когда смотришь назад, и ты знаешь, могут идти к цели, а потом понять, что а зачем, для чего, для кого, даже для себя ты это зачем ты это сделал, ты типа ты тратил свое время и ни к чему не достиг. Доброты когда я разумела? кайф, я я не знаю, наверное, лет 5-6 лет назад mm -hmm. я первый свой проект, два проекта запустила, и второй был детский сад, потом чуть-чуть изменилось мое направление на ресторанный бизнес. И когда вот два проекта, и когда вот потихоньку-потихоньку много движений было вокруг, и я один момент просто остановилась... И и поняла, что я уже могу решать свои вопросы самостоятельно, у меня нет этой проблемы, что мне нужна помощь, но все, я несчастная. Самое важное, что это давал мне кайф, энергии море, и я была счастлива. Но ну, и есть, я сейчас, я всегда счастлива, между прочим. я, не, люблю жизнь. Для меня это очень... Я думаю, все счастливые люди и добрые люди, они всегда счастливы. И на ведь на минутку мы можем забыть и понять, что все не так. Мы можем сразу згадати, вспомнить, что такие классные эмоции, и дуже очень быстро. Да, и не, не надо девочкам тоже, женщинам останавливаться, и всегда можно идти вперед. не ну, вот А так, вот так. То, то, про що я казав: для чого потрібні жінки взагалі. І чому жінки Напомність. більш відповідальні. <світ> да, ми нападаємо за те, що от я, як чоловік, хотів зробити смачніший борщ, але зробив все не повністю і про щось забув. А жінки ніколи не забувають ні про що і роблять це з більшою наснагою. Ну що, зірню пробуємо? <світ> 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 не, ну мені, мені подобається. Очень вкусний борщ. Очень. Трах не по маленькой? Ну, я считаю, что да. Борщ без Слушай, не гламурно, с бокалами, а именно то, что нужно, да? Ну, подборщики так. И сало еще надо взять. Так надо, вот так Подожди. А цибулю что делать с ним? А я возьму вот так. Смотри, смотри. Супер. Давай. Приятного аппетита. Спасибо, тебе тоже. Дуже хочу подякувати тобі, що ти завітала на мою кухню. Ти дуже самостійна, талановита жінка, з якою багато дівчат на сьогоднішній день повинні брати приклад. Тому дуже дякую, що прийшла тобі. Дякую. Спасибо большое. А... було приємно. і смачно, ні. І смачно. Однозначно. Дуже дякую, що були з нами у цьому подкасті, дивилися, як ми готували смачний кіборчик. Тому не забувайте підписуватись, ставити лайки, а ми готуємо далі. Пока.